70% людей думало о том, что когда придет РФ, им не надо будет отдавать кредиты в банках. Это реально правда. Я про этот вектор мыслей даже не думал. После того, как мне 30-й человек говорит, ну, я реально думал, что, ну, все ж, привата не будет, приватбанка, то ну, у меня спроса не будет за квартиру. То есть был тупо чисто меркантильный интерес. А какая мне разница там, какой флаг? Я политикой не интересуюсь. А ты вот этого человека Украинцем назовешь или а орком? Ну, просто ты обычно о россиянах говоришь, называешь орки. Вот люди, которые в Крыму э, взяли российский флаг, говоря о том, что кредиты можно не платить, они для тебя… Есть другое слово, но тебе надо будет его запит... запикивать. Mm. Пи... Заношу в категорию в эту. Просто вы часто с Вовой любите подчеркивать, что э, украинцы не россияне. Мы вообще разные, мы по-другому мыслим и по-другому говорим. Да, ну, так ну, если, ты... если они есть, я, ну, я, я, мне их как-то спрятать, за скобки вынести, тогда это будет неоткровенная, не, ну, неинтересная беседа. Угу. Э -э почему не случилось этого в Харькове? В Чернигове? Почему не было этих псевдо-квази-народных республик? Почему там люди? Ведь у недоцаря План на Харьков был вообще ж очень простой. У них реально э, парад в Харькове на площади Свободы должен был состояться чуть ли там не на э, 1 марта. Угу. Что пошло не так? Когда реально Харьков вышел, там вышло много вооруженных сил, ну там, ну, мы знаем все, что там было. А почему в Донецке получилось? Ну, откуда появились вот эти мемы? хватит кормить Украину? А сейчас, что там, с водичкой? Думаешь, кому-то э, из нас э, жалко? Ну, мне нет вообще. Вы за это топтали и прыгали. И кричала: Сосия, приди! Она пришла. Сейчас шомантян стонет. Голову не мыло месяц. Пришел русский мир. Из города, в котором э, был чемпионат, топовый э, стадион? Выступали мировые звезды до чего? До пакетиков в туалете. И не помыть голову месяц? Вы хотели это, получили? И сейчас, благодаря тому, что происходит в Донецке, в Луганске, вся остальная не оккупированная. Украина понимает, что будет, если они такие придут. Как же э, модель-то всегда должна работать от хорошего? Давайте мы построим стену и покажем. Как можно жить, и потом будет банальное сравнение. Да? Через три года спросить э, жителей ДНР, ЛНР: ходите назад или э, остаетесь? Сфантазируем. Проведем референдум через три года после постройки э, Донецкой стены, там ДНР, ЛНР стены. Какой будет результат референдума? Где будет написано: без последствий, без фильтрации, выбрасывайте свои паспорта? Мы не будем ничего там преследовать там, за сотрудничество там, с этим. Результат референдума какой будет? Да откуда же я знаю? Ну, предположи. Не знаю. Ты считаешь, что на референдуме люди проголосуют что за Украину? Трючкий? Конечно. Hmm. Так, ну, смотри, я с ними общаюсь. Мы можем сейчас набрать людей, которые в оккупации, hmm. и пообщаться с ними. Они же мне пишут по моей программе, там, сдают координаты всякие. Они мечтают, они просят. Придите, освободите нас. Уничтожьте все село, мы построим все по новой, только заберите этих э, освободителей. Это же не придуманные мной какие-то э, пропагандистские истории.